Помету Наталья Васильевна, Вольногорск. Заболевание рак молочной железы. Принимаю лекарства уже два года. Ну, то есть... Восемь. Восемь. Боже, я не помню. Ну, до приема лекарства, ну то есть срывы, ну как обычно. Каждый из нас с таким диагнозом, ну то есть слезы, нервы. Сейчас видите, радость в глазах, в душе. Ну, и муж заметил об этом. И дети, ну то есть на учете я еще стою, лекарства принимаю, но недолго ждать. Конечно, да, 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 да. Заболевание уходит, ну то есть чувствую себя отлично. Всем желаю здоровья, счастья. Ну и всего само. Спасибо. Пожалуйста. Так Андрей.